Чем опасен храп? Когда человек еженошно храпит и дышит ртом, у него будет пересушивание задней стенки глотки раз, то есть это будет называться хронический фарингит. Это синдром апноэ сна, когда не вентилируется головной мозг, и это может привести к инфарктам и к инсультам. Это избыточный вес, когда обменные процессы нарушаются и появляется склонность к повышенному аппетиту и к увеличению набора веса, а сам набор веса спровоцирует храп.